Доброе утро. Сегодня у нас 5-й день. Сегодня у нас понедельник. 4-й. Пятница, суббота, воскресенье. Да, 4-й день. Сегодня у нас 4-й день, понедельник. Вот мы проезжаем отворот на город Чудово. Прекрасное солнечное утро. И мы сейчас едем в Шлиссельбург. Если мне не изменяет память, там должна быть крепость Орешек. Ну и далее мы планировали как раз по Ладожскому озеру, там по дороге жизни проехать. Поэтому едем сейчас туда. Ну и заночевать там, на берегу, с ароматным шашлычком. Ну вот. Ленинградская область. Почему-то Ленинград город и Ленинградская область уху более приятно, нежели Санкт-Петербург или Санкт-Петербургская. Ну Ленинградская область осталась. Город Санкт-Петербург. Как-то уху ближе Ленинград. Эти ближе Санкт-Петербург. А мне Ленинград. Виды за окном существенно меняются в лучшую сторону. Появляются уже поселки живые. Впереди камера помедленнее, выше снимаю на 60. Дороги прям вообще песня. Поля зелененькие сбоку. Где-то, кстати, попадается много борщевика. Завезли на корм коровам, но не подошел. Горчить стало молоко, а борщевик прижился и захватывает поля. Погода продолжает нас баловать краснодарским практически синим небом. В общем, ребята, такое путешествие просто наслаждение. Вот они, борщевички, высотой взрослую кукурузу. Попадаются населенные пункты небольшие. Автолавка вот тут около дома стоит. Завезли людям хлебушек, видимо. Вот они несут продукты. Магазинов потому что здесь нет никаких. Бабушка вот взяла продуктив и надо довести ее. Ну да. Подожди, связь появится, не попозже. Вот такая дорога. Шандорный мост – это исторический памятник в городе Шлиссельбург, Ленинградская область. Построен он в 1786 году и совмещает в себе функции моста и шлюза. С его помощью контролировали уровень воды в Староладожском канале. Его проектирование начинал Петр I. Служит для регулирования уровня воды в Староладожском канале. Шандорами назывались балки для перекрытия. В 2020 году одна из створок шлюза разрушилась, уровень водотока упал на метр. Створку заменили местные жители своими силами. Переправа входит в перечень культурных объектов регионального значения и находится под охраной ЮНЕСКО как часть Староладожского и Новоладожского канала. Сохранилась историческая кладка сооружения. Ну вот мы в Шлиссельбурге. Вот замечательная площадь с зайцами. Семьей зайцев. Шлиссельбург – небольшой город в Ленинградской области, который стоит у истока Невы из Ладожского озера. В первую очередь Шлиссельбург известен крепостью Орешек,
уникальным фортификационным сооружением XIV века. За свою историю крепость была и западным рубежом Новгородской республики, и тюрьмой для известных политических узников, и последней опорой блокадного Ленинграда, которая не дала замкнуть кольцо немецких войск вокруг города. Первый. Переправа в крепость Орешек. Сейчас посмотрим, сколько она стоит. Взрослых 200 рублей. Пошел корабль на Орешек. Ладога, конечно, огромный, вот этот канал тут, Новоладожский. Там вот за ним, за этой пересыпью Ладога. Без берегов, ребята, как море. И вот сюда она идет, и вот он, Орешек. Сейчас мы покажем, вон он. Вот этот Орешек, он справа вот, за этой пересыпью. Именно туда идет корабль вот этот. Ну, посмотрим, если завтра у нас получится, и мы отсюда не уедем. Обязательно туда съездим. Вот он сам Орешек. Мост через него. Едем через мост, через реку Нева. Вот там Шлиссельбург. А вот там Санкт-Петербург, дальше по течению. Мы же едем на Ладогу, на дорогу жизни. Очень, ребята, здесь атмосферно, прям вот очень. Может, поколение у нас такое. Молодежь не вся это понимает. Я с ветеранами лично общался, поэтому для меня это очень важно. Такая живописность, с идеальным асфальтом. На дворе начало сентября, а все листья еще на месте. Такое ощущение, что еще лето. Трава зеленая. Очень живописная дорога, приятная такая. По ней приятно прокатиться. Травку косят, убирают. Мы едем к дороге жизни и памятнику разорванное кольцо блокады. Ну вот мы добрались. Впереди хорошо видно на фоне, на синем фоне разорванное кольцо блокады. Мемориал, монумент. Здесь везде стоят вот такие вот памятные столбы, верстовые, вернее, с цифрами, обозначающими километры. Дорога жизни. Это 39-й.
потомок знай, в суровые года верны народу, долгу и отчизне через торосы ладожского льда. Отсюда мы вели дорогу жизни, чтоб жизнь не умирала никогда. Большая экскурсия по нашему лагерю. Вот здесь у нас идет дорога жизни. Мы, по-моему, находимся между маяк, а вот там кольцо разорванное. Вот так выглядит у нас поляна на берегу Ладоги. Вот стол. Все с собой привезли. Даже персики. Огурчики тоже краснодарские. Так, все, яйца уже пожарили на плите. Машина у нас тут стоит. Расстилаемся. Так. Я надеюсь, нас дети не смотрят. Идем закусываем. И бежим к мангалу. Здесь у нас мангальная зона. Все, у нас говядинка и индейка. Тишина, красота. Балдеж. Там Катюха, он что-то ест уже. Яйца с хлебом. Борт лежит, ждет своего часа. Вот так. Мы доехали до Питера. До Питера мы еще не доехали, мы приехали сначала сюда. Так что вот. Здесь классно, прям очень. В общем, вот. Сейчас вечерний костер. Вернемся через 10 минут.
Ну и все, мы уже сложились. Приготовились ко сну. Вот такой огромный спальник в нашей машине. О, бегемот у меня вот этот вот. Смотри, впервые шили. Всем друзьям подарил. Разных расцветок. Ни один не повторился. У нас вот такой вот.